Дизайнер Олена Бурба. Вам доброго ранку. От, доброго пані утра. Олено, от, власне, ми минулого четверга вже дізналися, для якого типу фігури, який краще купальник обирати, цього разу мова йде про аксесуари. Зараз будемо з ними розбиратися. Власне, які пляжні аксесуари цього літа в тренді? Мені здається, кожне літо аксесуари це... Это... не менее важно, чем купальник, потому что определенно сумка это, мне кажется, самый первый аксессуар. Uh -huh. В этом году модно плетеные сумки, из соломы сумки, это вязаные сумки, которые вышиты, много-много декора, вышивки. Это могут быть перья, бахрома, это могут быть какие-нибудь просто камни нашитые, нашивки. А второе, это шляпы, куда без шляпы. Шляпы широкополые, в этом сезоне очень модно. И опять-таки те же нашивки, тот же текора, он и в шляпах также приветствуется. Ну и, естественно, халаты, кимоно, халаты должны быть яркие. В то же время сейчас очень модно белый и пастельная угу. гамма. Если говорить о трендах, которые на подиуме, они переходят потом в пляжную моду. Очень модно говорящие принты, то есть разные надписи. Угу. Опять-таки, они могут быть вышиты. Если говорить о узорах, это могут быть цветы. Вот, например, как я сейчас сижу в кимоно, которое также годится для пляжной моды. Кимоно должно быть обязательно из шелка или шифона. Это могут быть абстракция, принты, геометрия. В общем, все то, что мы видим в трендах летних, оно перетекает потом в пляжную моду. Что обязательно должно быть в гардеробе? Мы сейчас очень много всего перечислили. Но без чего нельзя выходить на пляж? Мне Без кажется, этого мы всего, забыли, да? мы забыли <решки> даже, <решки> еще один парео. Нарис. Мы забыли еще про парео, конечно. Мне кажется, парео вообще уникальное. Вещь, потому что это просто а, кусок прямоугольника, ткани, который ты можешь закрутить как угодно. Это может быть юбка, если одеть на бедра, это мог, может быть платье, если ты его красиво закрутишь на шею. И недавно я также видела на пляже, как пора укрутили на голову, и это стало аксессуаром для волос. Поэтому, мне кажется, пора вообще must have. Ну, ми розп розказали, які дуже важливі аксесуари мають бути у кожної модниці пляжної, але не менш важливо вміти їх поєднувати. От, власне, зараз ми допоможемо. Зараз попросимо, щоб ви нам допомогли в цьому. Ми okay. запросили модель Софію, яка допоможе нам приміряти. Приміряти, капелюхи, сумки. І давайте зараз поговоримо про сумки. Як правильно їх підбирати? Так. Зараз, будь ласка, так, то що до, до, до глядачів обличчя. З чим треба поєднувати сумку? Насправді... Треба її підбирати під взуття, під купальник, під парео, під що? Ну, э, чувство э, стиля, чувство вкуса вообще врожденная вещь. Мне кажется, э, человек, который этим обладает, он смотрит и уже сам подсознательно делает правильный выбор. Но я хочу посоветовать, если вы в таком чудесном ментоловом халате, э, под который София очень удачно подобрала купальник, будет идеально его дополнить вот такой вот сумочку в пастельных тонах. Тем более, что перья сейчас э, очень в тренде, и на пляже это будет выглядеть очень красиво модно, и, ну, прям, прям с, подиума. Ток -ток, Лук ще с подиума. Сумку мы подбираем под халат? мы подбираем... Чи під зуття, під що? Під самое, самое главное, чтобы образ в целом был гармоничен. То есть, естественно, нужно смотреть еще по фактуре ткани, uh -huh. потому что нельзя сказать, что только под купальник, если обувь совершенно другого стиля, например, спорт, для э, пляжной моды мы можем выбирать. Мы выбираем стиль ретро, или мы выбираем спортивную моду, или мы выбираем что-нибудь французский шик. То есть mm -hmm. это нужно смотреть. Если мы берем спортивный купальник, однозначно такая сумка будет странно сочетаться э, с ним, поэтому лучше тогда взять неопреновый рюкзак, например. Тобто... А если мы берем плетеную сумку, лучше mm -hmm. выбрать что-нибудь, вот как у Софии. Вот То есть вот, стиль, колер и фактура. Да. Это мы маем рассчитывать. Да. Далее. Далее, с сумкой мы разобрались. Далее, что у нас с капелюхами? Дальше, если... Вот сейчас... Это самый как бы писка, самый модный аксессуар, клош. Поэтому давай софичка померяем его. Очень удобно. Это, это точно для пляжа. Потому что я не думаю, что очень удобно будет ходить в городе, но на пляже лежать однозначно лицо не сгорит, а так как мы знаем, что чтобы сохранить нашу молодость, обязательно нужно защищать себя от солнца. Вот так и далее Парео. Дальше, да, хочется сказать про Парео. Парео вообще уникальная вещь, я очень люблю. К сожалению, сейчас не смогу продемонстрировать, как его завязывать, но однозначно Парео должно быть не из синтетической ткани, потому что очень сильно синтетика влияет на кожу, иногда даже может от этого начаться аллергия. Поэтому лучше выбрать, допустим, хлопок, самый тонкий хлопок. Это может быть какой-то шелк, но это, естественно, будет намного дороже. Поэтому лучше выбрать тонкий Тонкий лен или тонкий хлопок. А, Опять-таки, если говорить о рассветках, это может быть все, что угодно. Здесь у нас облака, небо. У -у -у. Мне кажется, это очень красиво сочетается а, там, с бассейнами или с морем. Вот. И э, красиво будет смотреться в даже в софийном образе. Но э, также модно неоновые цвета, то есть это может быть что-то просто однотонное, очень uh -huh. яркое, например, малина. Или это может быть апарео с бахромой, апарео с помпонами. Сейчас очень актуальны вот такие вот этномотивы. Ну, от дуже багато. Я так розумію, що в принципі, можна обрати будь-яку будь фактуру і колір, а щоб краще нам було зрозуміло, то що зараз не актуально, от, яку сумку взагалі зараз не варто, що це вже мовітон, або так, так само, як можливо, якийсь колір або там, тканина Парео, що зараз не можна. Ну, Мені кажется, в першу чергу, що наймоднеше це все, що рване, старе і или... очень сильно наношена, потому что даже какие-то модели ретро mm -hmm. э, они классно воспринимаются. В что не модно, это естественно не модно какие-то э, слишком, э, там, может быть э, совмещение стилей, например, если одеть animal print вместе там с горошком и вместе там еще накрутить себе небо а, на голову, от... От, тогда будет это однозначно не модно. До речи, такой очень важный момент. Вот э, бижутерия, прикрасы, их дуречно вдягать на пляж, их что так, то что с и как их это треба с решту? На самом деле, если э, девушке удобно, угу. конечно, это может быть красиво. Будет хорошо, если это будет что-то морской тематике. Это может быть, например, якорь, сережки в виде якоря, или, э, допустим, э, какие-нибудь ракушки интересные. А это могут быть разные фенечки, очень модно, много-много браслетов. Но, опять-таки, нужно себя контролировать. Можно очень неудачно потом загореть, и потом э, не будет это приятно. Ой, дякую, розібралися. Ну і сподіваюся, що ваші поради допоможуть нашим глядачкам бути розкішними і стильними на пляжі. От, я нагадаю, що наші питання відповідала дизайнер Лена Бурба. Ну а сніданок триває.